하나님 오늘 또 말씀이 선포될 때에 우리의 마음이 감동되게 하여 주시며 주의 말씀으로 뜨거워지는 시간 되게 하여 주옵소서. 말씀이 깨달아지게 하시고 말씀이 믿어지게 하시고 말씀의 성취 속에 들어가는 시간 되게 하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 디모데후서 3장 16절에 이런 말씀이 있어요. И от Тимофея в 3 главе есть такое слово. 하나님의 말씀은 하나님의 감동으로 된 것이기 때문에 그 말씀은 반드시 우리를 변화시키고 또 성취된다, 이런 말씀이 있습니다. И там говорится, что слово Бога оно живое, и поэтому оно всегда исполняется. 요한복음 1장 1절에서도 말씀이 곧 하나님이시다, 이렇게 설명하고 있습니다. И также от Иоанна 1:1 говорится, что слово есть, Бог есть слово. 우리가 하나님을 본 자는 없죠. И мы никто из нас еще не видел Бога. 하나님은 영적인 존재이기 때문에 우리 눈으로는 볼 수 없습니다. Так как Бог это духовное существо, поэтому мы не можем видеть своими 그럼 глазами. 어떻게 하나님을 알 수 있을까요? Но как мы можем познать Бога? 그것은 하나님이 계시하여 기록된 말씀을 통해 알 수 있는 겁니다. Мы можем познать Бога только через Его Писание. 그래서 요한복음 1장 1절은 그 말씀이 곧 하나님이시다라고 이렇게 설명을 한 거죠. И поэтому от Иоанна 1:1 говорится, что слово оно есть Бог. 이사야 55장 이 11절에 보면 이런 말씀이 있습니다. И также от Исаия 55 глава в 11 стиху есть такое 하늘에서 слово. 비가 내리면 이 비는 땅을 적시고 그냥 끝나는 게 아니라 반드시 이 땅에 많은 식물들을 자라게 하고 그 기능을 할 것이다, 이런 말이 있어요. И там говорится, что который исходит из уст моих, она не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно. 그러면서 뭐라고 표현하냐면 하나님의 말씀도 그와 같은 것이다. И говорится, что Божье Слово тоже так. 하나님의 입에서 선포된 말씀은 반드시 사람들에게 선포된 것은 그 말씀은 이루어진다, 이렇게 표현하고 있어요. Господь говорит, что все, что исходит из уст моих, она не возвращается, но исполняется. 마태복음 5장 18절에도 이런 말씀이 있습니다. И также от Матфея 5:18 говорится так. 천지는 다 없어질 수 있으나 하나님의 말씀은 반드시 다 성취된다, 이런 얘기. Говорится, что все исполнится. 그러니까 이 천지가 없어지기 전에 하나님의 말씀은 다 성취되게 돼 있다, 이런 표현이죠. Говорится, что до того, как придет конец на этой земле, Божье Слово, оно исполнится. 마태복음 24장 그 35절에서는요. 천지는 없어질지언정 내 말은 없어지지 않는다, 이렇게 표현하고 있습니다. Также от Матфея 24:35 говорится, что небо и земля придут, но слова мои не придут. 쉽게 말하면 하나님의 말씀은 반드시 이루어진다는 거예요. Другими словами, говорится, что Божье Слово, оно обязательно исполнится. 누구를 통해 이루어질까요? И через кого? 그 말씀을 믿는 자를 통해 이루어지는 거예요. Через того, кто верит в это Слово. 그래서 우리가 뭐 사실 어떤 면에서 내가 그걸 믿고 안 믿고 상관없이 하나님은 그 말씀을 성취해 가시는 겁니다. В какой-то степени, неважно, верю я или нет, но Бог, Он исполняет свое Слово. 하나님의 말씀 중에 가장 중요하게 성취된 사건이 있어요. И есть самое важное событие Божьего Бога, которое исполнилось. 그게 창세기 3장 15절입니다. Это Бытие 3:15. 이 땅에 그리스도가 올 것이라고 하는 예언이었어요. И это было такое предсказание, обещание, что на эту землю придет Христос. 출애굽기 3장 18절에 반드시 희생 제물이 오게 될 것이다. 그 희생 제물의 주인공이 올 것이다, 이런 말씀합니다. А также исход 3:18 говорится, придет герой жертвоприношения. 이사야 7장 14절에는 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이 그 이름을 임마누엘이라 하리라. 처녀의 아들이 반드시 올 거다, 이렇게 А 예언하고 있습니다. также Исайя 7:14 говорится, что придет сын Бога. 이것이 성경이 기록되기 시작한 그때부터 예언된 말입니다. И это все с самого начала было предсказано. 그리고 이 말씀은 그대로 성취됐어요. И это слова, они исполнились. 마태복음 1장 21절로 23절에 보면 이런 말씀이 있습니다. А также от Матфея есть такое слово. 아들을 낳으리니 이름을 예수라 하라. 이는 그가 자기 백성을 그들의 죄에서 구원할 자이심이라, 이렇게 나와요. И от Матфея 1:21 говорится, что родишь же сына и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. 그 다음에 말씀이 이어서 이렇게 나옵니다. И после этого есть такое 이 слово. 모든 일이 된 것은 주께서 선지자를 통하여 하셨던 말씀을 이루신 것이다. А все сие произошло, да сбудется реченное Господом через пророка, который говорит. 이사야 7장 14절의 그 예언이 또 창세기 3장 15절의 예언이
이렇게 성취된 것이다. И все предсказания, которые были в Бытие 3.15, также Исайя 7.14, все это исполнилось. 그러면서 보라 처녀가 잉태어 아들을 낳을 것이요 그의 이름을 임마누엘이라 하리라 이렇게 나옵니다. И еще говорится, что все девы в чреве примете и ради сына, и нарекут имя Иммануил. 이사야 7장 14절의 말씀이 그대로 이루어졌다라는 것이죠. Говорится, что все слова, которые обещания были Исайя 7.14, все исполнилось. 이렇게 말씀 예언된 말씀이 반드시 성취된 겁니다. И все эти предсказанные слова, все совершилось. 또 예언된 말씀은 앞으로 성취될 것입니다. И также впредь также будет 그 исполняться. 중에 하나가 예수 그리스도가 부활하신 그리스도가 다시 온다는 예언입니다. И это предсказание, что Иисус Христос, Он вознесся на небеса, и будет Его также 사도행전 пришествие. 1장 11절에 이런 말씀이 있어요. Деяния 1.11 есть такое слово. 갈릴리 사람들아 어찌하여 서서 하늘을 쳐다보느냐. И сказали мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? 너희 가운데서 하늘로 올려오신 이 예수는 하늘로 가심을 본 그대로 다시 오시리라. И сей Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели Его восходящим на небо. 다시 온다고 분명히 예언하고 있어요. И здесь четко говорится, что Он придет. 베드로후서 3장 9절에서 10절에 이런 말씀이 있습니다. А также от 1 Петра 3.10 есть такое слово. 예수님이 다시 온다는 것을 믿지 않고 언제 오겠느냐? 더디 믿는 자들아. 그렇게 얘기하는 거예요. И говорится, что как же вы будете ждать ночью и днем? 주님이 더디 오는 게 아니고 모든 자를 구원하기 위해서 그 시간표를 보고 있다 이 말이죠. Говорится, что Господь смотрит на расписание, чтобы спасти всех. 그러면서 이렇게 표현하고 있습니다. И еще говорится так. 주의 날은 도둑같이 오리니 그날에는 하늘에 큰 소리가 떠나가고 물질이 뜨거운 불과 불 가운데 땅과 그 중에 있는 모든 것들이 드러나리로다. 이렇게. Говорится, что придет же Господень, как ночью, и тогда с небес со шумом придут, стихии же, разрушится земля и все дела на ней 주님이 горят. 다시 오는 날이 있는데 그날은 우리가 잘 모르겠지만 그러나 도둑처럼 반드시 성취된다 이렇게 얘기하고 Говорится, 있어요. что мы не знаем, когда Господь придет, но Он придет, и земля все будет разрушена. 그래서 우리가 하나님의 말씀을 잘 봐야 됩니다. И мы должны очень хорошо смотреть на Божие Слово. 왜냐하면 하나님의 말씀은 반드시 성취되기 때문입니다. Почему? Потому что Божие Слово навсегда исполняется. 오늘 본문은 예수님께서 종말에 대한 예언의 말씀을 하시고 И 있어요. сегодняшнее наше слово кафедры, это Иисус говорит о конце света. 예, 반드시 이 시대에 종말이 온다 이 말이에요. Говорится, что обязательно этой земле придет конец. 이 종말의 말씀을 하기 전에 먼저 설명한 게 뭐냐면은 예루살렘 성전의 붕괴를 먼저 얘기해 주셨어요. И до этого Иисус сказал о стене Иерусалима. 여러분 예루살렘 성전은 지난주에 설명드렸죠. 83년 동안 지은 성전이었다고요. И храм Иерусалимский его строили в течение 83 лет. 그런데 83년 만에 지었지만 예수님께서 64년 정도 되었을 때 저 성전은 무너질 것이다 이렇게 예언을 했습니다. И Иисус предсказал тогда, когда этому храму было 63 года, Он сказал, что этот храм разрушится. 근데 그냥 무너지는 게 아니고 아예 돌 위에 돌 하나 남지 않고 완전히 없어질 것이라고 예언을 했어요. И Иисус предсказал, что не просто она разрушится, а ни одного камня не останется. 예수님의 예언 그대로요. 완공되고 나서 7년 만에 예루살렘 성전은 완전히 붕괴됐습니다. И как Иисус предсказал, через 7 лет после строения этого храма, храм разрушился. 근데 예루살렘 성전은 다시 재건될 거라는 예언은 없어요. Но не было такого предсказания, что его заново построят. 그리고 나서 이스라엘은 나라 자체도 흩어져 버렸습니다. И после этого израильский народ, они сами рассеялись. 원래 이스라엘이란 땅 그 이름을 팔레스타인이라고 바꾼 로마가 그렇게 바꾼 거예요. И по правде Иерусалим имя дали именно Рим. 이스라엘 사람들이 하도 끈질기게 독립운동하고 막 그러니까 로마가 볼 땐 이건 그냥 놔두면 안 되겠다. 그래서 예루살렘 성전도 붕괴시키고 다 흩어버렸어요. 그거를 디아스포라라고 하는 겁니다. И Рим сделал так, чтобы иерусалимский народ не рассеялись, поэтому они сделали так, чтобы они все рассеялись. 유대인들은 유대 땅에 발도 들이지 말라. 그래서 법을 그렇게 만들어서 유대인은 유대 땅에 못 들어가게끔 로마가 법을 만들어서 전 세계로 유대인을 다 흩어버렸어요. А также Рим сделал так, чтобы иудеи не смогли вступить в свою землю, поэтому сделал так, чтобы они тоже рассеялись. 그렇게 해서 2000년 동안 나라 없는 민족이 됐죠. И в течение 2000 лет они жили как народ без страны. 그리고 1967년도에 여러분 아시죠? 우리나라가 해방될 때 사실은 이스라엘도 그때 독립을 합니다. И по правде, когда наша страна получила независимость, в то же время израильский народ тоже получил 그리고 независимость. 1967년 6월 6일 전쟁이라고 여러분 들어봤을 거예요. 6일 전쟁에서 이스라엘이 주변 아랍 전쟁에서 6일 만에
완승하는 사건이 있었습니다. И в 1968 году в июле было такое происшествие, что израильский народ, они выиграли, одержали победу над арабами. 그 전쟁을 완승하고 나서 이스라엘은 본격적으로 예루살렘을 통치할 수 있는 법적인 통치자가 된 거예요. И после одержания победы они сделали так, что там построилась даже политика. 근데 신기하게도요. 예루살렘을 통치하게 됐는데 예루살렘 성전에 있던 그 땅만 통치할 수 없도록 법이 되어 버렸어요. И закон построился так после независимости Иерусалима, что на земле этого Иерусалимского храма он до сих пор пустой. 이스라엘을 가보면요. 그 예루살렘 전 도시에 예루살렘 성전이 있던 그 지역만 아랍인들이 통치합니다. И только на этом регионе, где стоял Иерусалимский храм, там сейчас проживают арабы. 거기가 황금돔이라고 해서 아랍인들이 자기들의 모스크를 거기다 지어놨어요. И так как это называется Золотая дорога, поэтому арабы они сделали свой район. 이스라엘 사람들은 6.1 전쟁 이후부터요. 예루살렘 그 성전 그 땅 위에 우리가 예루살렘 옛 성전을 재건하겠다. 제3성전 재건 운동이라고 해서 지금까지 그들이 기금을 모았어요. И Иерусалим, они, после того, как они получили независимость, они хотели начать третье строение храма, но ничего не вышло. 유대인들은 부자가 많잖아요. И среди иудеев есть очень много 그러니까 богатых людей. 예루살렘을 재건할 수 있는 기금을 완벽하게 다 모아버렸어요. И также они собрали даже все средства. 모든 성물도 다 준비해놨어요. И даже приготовили все, что необходимо для строения этого храма. 그거에 대한 설계도 또 다 완성해놨어요. И также они также построили также план. 근데 유대인은 예루살렘 성에 한 발짝도 못 가요. Но иудеи, они, никто не может вступить в эту землю. 그래서 지금까지 돌 하나도 세우지 못하죠. И до этого времени они не смогли даже построить туда один камень. 그래서 유대인이 오래전에 예루살렘 성전 지하를 그 굴을 타고 굴 파가지고라도 가보겠다 하고 갔다가 그래가지고 내란이 일어나서 수많은 사람이 죽었어요. И иудеи также, так как не смогли пойти лично на эту землю, они через подземлю хотели пройти на эту землю, но все там умерли. 이스라엘 사람들은 성전 재건을 최대 목표로 여기고 지금 준비하고 있는데 돌 하나도 세우지 못해요. Иудеи ставили такую цель, чтобы построить заново этот храм, но они даже камень не смогли 돈도 поставить. 있고 힘도 있고 다 있는데 안 돼요. И деньги есть, также сила, власть, но не получается. 그 지역도 자기가 통치하고 있는데도 못해요. И так как даже если иудеи управляют над этим регионом, они не могут это сделать. 신기하죠? 왜일까요? И почему же так? 성경에 재건된다는 예언이 없어요. Потому что в Библии не было такого предсказания, что будет заново построен этот храм. 내가 보기에는 재건 안 될 것 같습니다. Даже я думаю, что не получится. 뭐 한 5억 되는 아랍인들이 가만히 있지 않을 거예요. И арабы, они не будут просто так сидеть. 이스라엘 그러니까 자기 바로 앞에 있는데 그 땅을 못 들어가고 있는 거예요. Кажется, что израильский народ, перед ними стоит эта земля, этот регион, они не могут туда войти. 저는 이걸 보면서요. 말씀은 완벽하게 성취되는구나. И смотря на это, я уверен, что слово, оно исполняется. 아니 21세기에도 어떻게 이런 일이 일어날 수 있지? И я думаю, в 21 век как же может такое произойти? 제가 이스라엘 갈 때 옛날에 오래전이죠. 비자를 내 가지고 갔습니다. И я когда был давно в Израиле, я побывал. 지금은 무비자죠. 지금 이스라엘 무비자입니다. И сейчас мы можем попасть в Израиль без визы. 근데 예루살렘 성전 그 안에 들어갈 땐 비자를 또 내야 돼요. Но чтобы войти в Иерусалимский храм, нужно, чтобы была виза. 아랍인 비자로 바꿔야 돼요. Нужно поменять на арабскую 그 визу. 비자를 누가 관리하냐? 요르단이라는 на라에서 관리하고 있어요. И кто же управляет над этим? Иордан. 거기서 나올 때는 또 출국 비자 또 받고 나오는 겁니다. И когда выходишь оттуда, нужно заново получить печать. 여러분 이렇게 생각하면 돼요. 서울에 갈 때 내가 한국 비자 받고 갔는데 서울에서 광화문 들어갈 때는 저기 북한 비자 또 받고 들어갔다가 나올 때 다시 한국 비자 받고 나오는 이런 식으로 돼 있는 거야. Можно подумать и так, чтобы когда вы едете в Сеул, чтобы войти в главные ворота, вам нужно поменять визу. 예루살렘을 가보면 뭘 느끼냐면 이건 너무 신기하다 이렇게 느껴집니다. И когда я побывал на этом месте, это было очень удивительно. 어떻게 이런 일이 일어날 수 있을까? 21세기에. И я подумал, как может в 21 век произойти такое дело? 답은 하나밖에 없어요. Есть только один ответ. 하나님의 말씀대로 되는구나. Все получается по слову Бога. 사람의 정치력과 돈, 재력 아무것도 통하지 않는구나. И ничего не получается, даже если у человека есть власть или 여러분 деньги. 우리가 그래서 하나님의 말씀을 잘 들어야 돼요. И поэтому нужно Божье Слово очень хорошо слушать. 성경에만 기록된 것이 종말에 대한 증거입니다. И в Библии написано о последнем времени. 오늘 본문에 보면 주님이요. 종말에는 말세 때는 이러한 징조가 있을 거라고 얘기하셔요. И сегодня в местописании Господь говорит, что в последние времена будут такие дела. 그 첫 번째가 뭔지 아세요? Знаете ли, что первое?
자신이 그리스도라고 하는 자들이 거짓 그리스도가 많이 일어날 것이다. И говорится, что придут многие под именем моим и будут говорить «Я Христос». 이게 무슨 말입니까? И что это такое? 구원이라고 하는 것은 인간이 죄와 사단으로부터의 해방과 그리고 지옥으로부터의 해방은 딱 한 분밖에는 없습니다. И есть только один путь, чтобы разрешить основные первобытный грех. 사도행전 4장 12절이에요. 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없습니다. И как о Деянии говорится, что нету другого имени, чтобы 하나님은 спастись. 구원을 얻은 이름을 다른 이름으로 이렇게 준 적이 없어요. И Господь нам не давал другого имени, чтобы спастись. 인간이 운명을 붙잡고 있는 사단을 이길 수 있는 분은 오직 그리스도밖에 없어요. И только Христос может сокрушить все дела дьявола. 왜 내 인생이 왜 자꾸 안 되냐고 하는 사람들이 있어요. И есть такие люди, говорят, которые, почему же моя жизнь так не получается? 나는 열심히 사는데 왜 이렇게 일이 자꾸 꼬이냐고 하는 사람이 있어요. И есть такие люди, я усердно живу, но почему же так много проблем? 왜 이렇게 재앙이 반복되냐고 하는 사람이 있어요. Есть такие люди, которые говорят, почему же бедствия, они заново 그건 повторяются? 논리적으로 설명할 수 없습니다. И это невозможно объяснить людскими 성경에만 словами. 답이 있어요. Только в Библии есть ответ. 너의 운명이 사단에게 잡혀 있다라는 거예요. Говорится, что ваша судьба захвачена сатаной. 그거를 빠져나올 수 있는 길이 딱 하나밖에 없어요. И есть только один путь выйти из этого только. 그리스도를 믿는 수밖에 없습니다. И нужно верить только в Христа. 그리스도는 사단의 머리를 박살낼 수 있는 왕이시다라는 거예요. Потому что Христос является истинным царем, который сокрушит сатану. 요한일서 3장 8절에 뭐죠? 하나님의 아들이 온 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라. И от 3 Иоанна говорится, Господь пришел, чтобы сокрушить все дела сатаны. 처녀가 잉태하여 아들을 낳은 그 이름을 임마누엘이라 하리라. И говорится, что сия дева примет в чреве и родит сына, и нарекут ему 하나님을 имя Иммануил. 만나면서 운명을 바꿀 수 있는 길은 예수 그리스도 외에는 다른 길이 없어요. И нет никакого пути, как кроме Христа, чтобы встретиться с Богом. 근데 말세는 인간을 구원할 수 있는, 인간을 행복하게 할 수 있다는 다양한 이야기들을 할 거라는 거예요. Но говорится, что в последние времена будут очень много таких слухов, чтобы спастись. 너 돈 많이 벌면 인생 행복할 수 있어. Что если ты будешь много зарабатывать, ты можешь стать счастливым. 뭐 누구를 믿으면 어떻게 될 거야. Или если в какой-то будешь верить, то все получится. 성공하면 너는 행복할 수 있어. И если ты добьешься успеха, то ты сможешь стать 엄밀하게 счастливым. 말하면요, 그리스도의 다른 것으로 인간은 진정한 행복, 진정한 자유를 누릴 수는 없습니다. Другими словами, человек не может, кроме Христа, наслаждаться настоящим счастьем. 말세가 되면 거짓 그리스도, 거짓 선지자, 거짓의 진리를 말하는 자들이 넘쳐날 것이다. Потому что в последние времена восстанут лжехристы, которые будут врать. 여기에 많은 사람들이 속게 되는 거죠. И многие люди здесь будут обманываться. 오늘 많은 사람들이 왜 하나님을 안 믿는 줄 아십니까? Знаете ли вы, почему же на этот день многие люди не верят в Бога? 자기 인생 운명을 자기가 노력해서 바꿀 수 있다고 하는 착각을 하기 때문에. Потому что они заблуждаются, что они сами могут изменить свою 여러분, 우리는 судьбу. 내 습관 하나도 내 마음대로 잘 안 바꿔져요. Даже мои привычки человек сам не может изменить очень легко. 인간은 굉장히 강한 것 같으나 굉장히 나약하고 그렇습니다. Вроде бы человек очень сильный, но он 또 немощный. 굉장히 나약한 것 같은데 인간만 영적 존재라 또 아주 신기한 능력도 있어요. Но вроде бы человек он немощный, но так как это духовное творение, у него есть также большая сила. 여기에서 착각을 하는 겁니다. И здесь заблуждаются. 왜 사단이 인간에게 네가 스스로 신이 될 수 있어라고 창세기 3장에서 속인지 아십니까? Знаете ли вы, почему же сатана от Бытия 3 главе обманул человека, что ты можешь стать 인간은 как Бог? 분명히 동물과는 달라요. Человек, он отличается от животного. 인간에게만 영적인 능력이 분명히 있어요. Потому что у человека есть духовная сила. 그러나 그것은 아주 부분적인 거에 불과합니다. Но это различаемо. 근데 그거를 사단이 굉장한 것처럼 속였다는 거예요. Но говорится, что сатана это место обманул. 분명히 우리는 동물과 다르지만 그것이 하나님과 같아질 수는 없었거든요. Мы отличаемся от животных, но мы не можем стать наравне как Бог. 많은 사람들이 오늘날 현대인들은요, 그리스도를 굉장히 우습게 봅니다. И сейчас, в это время, многие люди, они смеются над 그리고 Христом. 자기 스스로 인생을 굉장히 자기가 노력해서 행복하게 만들 수 있을 거라고 생각해요. И они думают, что они сами могут свою жизнь сделать удачной. 그러나 수많은 그 말하는 사람들 인생을 자세히 들어보세요. 다 불행하고 문제가 가득합니다. Но попробуйте войти глубоко в их жизнь, они страдают и находятся во многих проблемах. 인간은 절대 자기 자신의 운명을 스스로 바꿀 힘이 없다라는 거예요. Говорится, что у человека нет силы, чтобы самому изменить проблемы своей судьбы. 이것이 성경에서 강력하게 말하고 있는 진리입니다. И здесь сейчас Библия нам говорит об этом. 창세기 3장 10 아니 로마서 3장 10절에 뭐라고 나오죠? И что говорится от Римлянам 3:10? 의인은 없나니 하나도 없다. Что нету ни одного праведного. 로마서 3장 23절에는요. 모든 사람은 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이를 수 없다. А также говорится, что от римлян, что все люди согрешили и лишены славы Божией. 그래서 모든 인간은 하나님을 만나야 되는 겁니다. И поэтому говорится, что все люди должны встретиться с 그 Богом. 방법은
예수 그리스도를 통해서만 이루어지는 거예요. И этот способ возможно только через Иисуса Христа. 근데 말세가 되면 이것을 완전히 부정하는 거라는 거예요. Но говорится, что в последние времена будут отвергать это все. 시편 14편 1절에도 나와요. И даже Псалом говорится, 어리석은 자는 하나님이 없다 하는구나. что безумец говорит, что нету Бога. 예, 어리석은 자의 가장 핵심이 뭔지 아세요? 하나님 없어. 그래. И основное безумного человека, он говорит, что нету Бога. 뭐 인간 사는 게 다 그런 거지. 나 열심히 살면 돼. 살아보세요, 되나? И попробуйте, люди говорят, что человек может сам прожить, попробуйте так прожить. 그래서 두 번째 징조가 있다라는 겁니다. Говорится, что есть второй, 많은 분쟁과 전쟁이 끝나지 않을 것이다. что будут всегда происходить войны. 이게 말세의 징조라는 거예요. И это, говорится, знак последнего времени. 로마가요, 전 세계를 통치하고 나서 큰 소리를 쳤어요. И когда Рим управлял над всем миром, они говорили так, 전 세계의 평화는 로마가 지켜준다. 이렇게 얘기했어요. что весь покой этого мира будет охранять Рим. 거기서 나온 용어가 팍스 로마나입니다. И там есть такое слово, 로마의 힘으로 지켜지는 평화. что мир, который возможен силой Рима. 근데 그 말은 로마인들에게만 해당된 거예요. Но это слова только касается римлянам. 로마인들이 말하는 평화 때문에 그게 지배당하는 사람들은 저주였고 재앙이었어요. А те, которые находились под Римом, для них это было как ад. 많은 사람들은 뭐라고 하냐면 힘이 있고 능력이 있고 성공하면 평화가 올 거라고 착각합니다. И многие люди заблуждаются и говорят, что если будет сила и успех, то они смогут стать счастливыми. 이 땅에 평화는 인간이 만들어낼 수 없어요. И в этом миру мир человек сам не может сделать. 사람이 있는 곳엔 분쟁이 늘 있습니다. Потому что где находится человек, там всегда есть разногласия. 우리가 그러잖아요. 세 명만 있으면 거기는 다 끼리끼리 모임이 다 만들어지는 거예요. И мы говорим, что даже если трое человек соберутся, они уже команда. 어디나 이렇게 사람이 만난 곳은 정치가 일어나고 다 어떤 조직이 일어나고 다 분쟁이 존재해요. И где бы человек ни находился, где они находятся, там всегда есть разногласия и всегда есть споры. 그래서 예수님이 그랬습니다. 세상이 주는 평화로는 진정한 평화가 올 수 없다. И поэтому Иисус сказал, что мир не может вам дать истинный покой, который я 내가 вам 주는 даю. 평화야말로 세상이 주는 것과 다른 평화가 너에게 임할 것이다. А мир, который я вам даю, он отличается от этого мира. 그러니까 말세 지대에 나타나는 게 뭐냐? 끊임없는 분쟁과 갈등과 전쟁이 멈추지 않을 것이다. И поэтому говорится, что в последние времена произойдут такие дела, как войны, и они не перестанут. 인간은 세계 1차 대전과 2차 대전을 겪으면서 많은 것을 배웠다고 자칭했습니다. И люди говорят, что они научились после Первой и Второй Великой войны. 세계 2차 대전을 끝나고 나서 인간은 인문학이 어마어마하게 발달했어요. И после Второй Всемирной войны человек, он стал очень быстро 그래서 развиваться. 인문학 세계적인 모든 학자들, 철학자들이 세계 2차 대전을 겪으면서 인간에 대한 탐구, 연구 그러면서 어마어마하게 학문의 발달을 했어요. И научные исследователи, философы, они после Второй Всемирной войны изучали человека и начали говорить. 그때 나온 용어가 있습니다. 역사로부터 우리는 배운다. И там такие слова были, что мы учимся смотреть на 다시는 이 историю, 어리석은 전쟁을 하지 않는다. 우리는. что мы больше не будем вести такую безумную войну. 그래서 만든 것이 유엔이라는 조직도 만들고 뭐 무슨 나토도 만들고 뭐 만든 거예요. 전쟁을 하지 않겠다고요. И даже они построили такую стратегию, как ООН, и говорили, что не будут больше войн. 그 이후에 지상에 전쟁이 멈췄던가요? И разве после этого война остановилась на этой земле? 전쟁이 사라졌던가요? Вроде бы, разве война она исчезла? 지금도 시리아 내전은요 10몇 년째 되고 있어요. И сейчас в Сирии война до сих пор в течение 10 лет больше идет. 중동에는 전쟁의 포성이 멈추질 않습니다. И также в Эмиратах войны до сих пор происходят. 저 미얀마는 지금 쿠데타로 난리도 아닙니다. И сейчас в Мьянме тоже. 저기 남미 IT 벌써 내란 일어나고 난리도 아닙니다. И даже на Западе тоже без конца. 전 세계는요 포성이 멈추지 않습니다. И по всему этому миру бедствия они не заканчиваются. 학살과 죽음과 갈등과 전쟁은 멈추지 않아요. И происходит также убийства, друг друга убивают, и все это не 인간은 역사에서 останавливается. 뭔가를 배울 것 같지만 우리의 힘으로는 그거를 직행할 힘이 없다라는 거예요. И говорится, что люди говорят, что они будут учиться, смотря на историю, на самом деле у человека нету силы. 우리가 이걸 보면서 이것이 하나님 떠난 세상의 재앙이구나를 봐야 됩니다. И смотря на это, мы должны понять, что это эпоха жизни, которая отошла от Бога, 이것이 말세의 징조구나. и что это знаки последнего времени. 그러면서 온갖 자연 재난들이 끊임없이 일어날 것이라. И поэтому говорится, что произойдут многие бедствия. 지금 그 온난화 문제로 난리도 아닙니다 지금. И сейчас в миру есть такие проблемы. 남태평양에 있는 섬들 가운데는요 해수면하고 땅이 높이가 그 차이가 없는
나라들이 꽤 많아요. И очень много на островах таких проблем. 국토가 그냥 물에 다 잠겨버리는 거예요 지금. И сейчас весь этот остров сейчас находится, 그래서 уходит 지금 под 살 수가 воду. 없어가지고 계속 사람들이 수십만이 지금 난민이 그냥 자연 난민이죠. 그냥 나라가 없어지는 거예요. 물에 잠기니까. И из-за того, что как вода наполняется, поэтому остров начинает переполняться водой, поэтому люди всегда становятся беженцами. 뭐 앞으로는 더 심해질 거라고 합니다. Говорится, что впредь будет еще хуже. 우리는 의학을 발달하고 막 과학을 발달해 가지고요. 우리는 미래가 유토피아가 올 거라고 생각을 했죠. И так как наука все это развивалась, и также лекарства, но люди думали, что придет утопия. 막 의술이 발달하고 의학이 발달하고 막 이러면서 우리의 미래는 정말 유토피아, 행복한 나라, 천국 같은 미래를 우리는 만들 수 있을 거라고 생각했죠. И люди подумали, что если придет эпоха утопии, то все они смогут быть счастливы. 그러나 우리에게 다가온 현재의 모습은요, 디스토피아입니다. 디스토피아. Но 완전히 сейчас- 재앙의 시대예요. Но сейчас эта эпоха бедствия называется антиутопия. 앞으로 이런 일들은 계속될 거라고 하는 И 겁니다. говорится, впредь такие дела будут всегда происходить. 어떤 학자가 그러잖아요. 앞으로 인류는 마스크와 함께 평생 살다가 가야 될 것이다. И какой-то ученый говорит, что, может быть, мы должны всю жизнь ходить в масках. 우리도 그렇게 마스크 오래 쓸 줄은 상상도 못했어요. Мы же тоже не могли никогда подумать, что мы будем долго ходить в масках. 앞으로는 마스크 패션도 나올 것 같아요. Наверное, впредь еще выйдут такие бренды. 인간이 눈만 내놓고 산다는 게 얼마나 답답할까 했는데 이제 눈만 내놓고 살게 됐어요. И насколько было вначале тяжело человеку с маской ходить, но сейчас уже удобно. 근데 중동의 그 모슬렘들 보면 눈만 내놓고 살아도 또 살만한가 보더라고요. Но мне кажется, что в исламских государствах все люди хорошо живут, нося хиджаб. 우리가 생각한 미래, 우리가 생각한 발전과 이런 것이 굉장히 행복할 거라고 생각하지만 하나님 떠난 미래는 재앙입니다. И мы думали, что будущее станет оно прекрасным, но жизнь, которая отошла от Бога, это и есть бедствие. 이게 우리가 빨리 봐야 돼요. 이게 재앙이라고 하는 것들이 이렇게 다가오고 있는 거구나. И мы должны очень быстро осознать, что это бедствие. 그뿐만 아닙니다. 오늘 네 번째 뭐냐면 많은 이유로 너희가 예수 그리스도를 믿는다는 이유로 핍박을 받을 것이다. И говорится, что вас будут гонять за имя Мое. 심지어는 죽임도 당할 것이고 심지어는 민족에게 끊임없이 미움을 당할 일들이 일어날 것이다. И также говорится, что из-за имя Мое вас будут убивать. 아직도요. 예수를 믿는다는 이유로 죽음을 당하는 사람들도 굉장히 많습니다. И до этого времени очень много людей, которые умерли из-за имени Христа. 모슬렘에서는요. 예수만 믿는다는 이유만으로 사람들을 죽이고 공산주의에서 뭐 핍박과 박해 계속되고 있어요. И в исламских государствах убивают всех христиан, и также в стране, где есть коммунизм, они гоняют христианов. 최근에 160일 동안에 나이지리아에서는 500명 정도의 기독교인이 학살을 당했어요. Вот только недавно в Найджерии они убили 90 христиан. 요즘 코로나 때문에 이런 다른 일들이 다 뉴스가 이게 막혀서 그렇지 실상은 여기저기 수많은 재앙들이 일어나고 있어요. И из-за коронавируса сейчас во многих новостях не показывают это, но во многих странах происходят такие бедствия. 디모데후서 3장 1절에서 5절에 이런 말씀이 있습니다. И также от 1 Тимофея в 3 главе говорится так, 말세에는 고통의 때가 올 것이다. что в последнее время придут страдания. 정말 우리가 살아가면 살아갈수록 행복이 올 것이다. 그러면 너무 좋겠는데 성경은 고통이 올 거라고 하는 거예요. Конечно, хорошо было бы, если будущее было на прекрасном, но в Библии говорится, что придут страдания. 그럼 그 말세의 기준이 뭐죠? Но в чем же критерий последнего времени? 주님 떠나 있는 세상이에요. И это мир, который отошел от Бога. 복음과 상관없는 세상은 재앙이 올 거라는 거예요. И мир, который не имеет отношения с Богом, туда придут бедствия. 그래서 주님은 말세에 대한 자세, 어떻게 우리를 대체할 것인가를 성경은 말하고 있어요. И поэтому Библия нам говорит, как мы должны подготовиться к последним временам. 마태복음 24장 23절 27절 보니까 자칭 메시아라는 사람들이 올 때 너희는 미혹당하지 않도록 하라. И говорится от Матфея 24 главе, что когда придут такие люди, чтобы вы держались. 정말 우리가 오직 그리스도 해야 할 이유를 빨리 차지할 줄로 И 믿습니다. я верю в то, что мы быстро выявим причину, почему мы должны говорить только о Христе. 오직 복음이 아니고선 절대로 우리의 운명 사주팔자를 바꿀 수는 없다니까요. Говорится, что кроме Евангелия невозможно изменить свою судьбу. 예수 그리스도가 내 안에 들어오는 그 날부터 예수 그리스도를 영접하는 그 순간부터 우리의 운명은
바뀌게 되는 줄로 И я 믿습니다. верю тоже, что с того момента, когда мы принимаем Иисуса Христа в свое сердце, и мы верим в Него, тогда наша судьба 언제 меняется. 우리가 천국의 삶이 시작됩니까? Когда же наша жизнь в раю начнется? 과학이 발달한 다음에 천국의 삶을 삽니까? Разве мы будем жить в жизни как в раю, когда наука будет 우리가 развиваться? 돈을 많이 벌고 많이 성공하면 우리 앞에 천국 같은 인생이 우리를 기다릴까요? Или если мы добьемся много успеха и будем много зарабатывать, тогда будет рай? 세상은 그렇게 많이 얘기합니다. И в мире так много говорят. 근데 성경은 그렇게 말하지 않아요. Но Библия нам не говорит так. 오직 그리스도 안에 있을 때 사망에서 생명으로 우리의 인생이 바뀐다는 거예요. Говорится, что когда мы верим в Иисуса Христа, от смерти мы переходим в новую 흑암의 жизнь. 나라에서 하나님의 아들의 나라로 옮기는 그 비밀이 뭐냐? 그리스도 안에 있을 때. И только тайна есть внутри Христа, чтобы перейти в новую жизнь. 요한복음에 보니까 너희가 진리를 알지니 진리가 너를 자유케 하리라 이 말씀이 있습니다. И от Иоанна есть такое местописание, что истина сделает вас истинными. 그러면 이 말을 뒤집으면 무슨 말이에요? О чем это говорится? 진리를 모르면 너는 계속 억압과 매여 살게 될 거라는 거 아닙니까? Говорится, что если ты не будешь знать истину, ты будешь всегда заблуждаться. 진리를 모르면 노예처럼 살 거란 말이잖아요. И это говорится, что если не знать истинное, то будете жить как 자유가 рабы. 없다는 것은 노예요, 포로요, 속국의 자유 없는 거 А 아닙니까? то, что нету свободы, это обозначает, что рабство, плен и 진리를 колония. 알아야 자유롭다는 거 아니에요. Говорится, что только познай истину, возможно стать свободным. 진리는 뭘까요? А что такое истина? 예수님이 그래서 내가 곧 길이요 진리요 생명이라고요. Иисус же говорит, что я есть истина и жизнь. 우리가 복음을 알면 알 만큼 우리는 자유함을 누리는 줄로 И 믿습니다. я верю, каждый раз, когда мы будем познавать Евангелие, мы будем свободны. 우리가 말세를 살아가면서요, 말세가 두렵다, 무섭다 하는 것은 복음이 없기 때문에 그런 거예요. Когда мы живем в последнее время и говорим, что мы боимся, это потому что нету Евангелия. 그리스도를 만나고 그리스도와 함께하는 사람은 우리의 미래가 두렵지 않습니다. А человек, который встретился уже со Христом и живет вместе с Евангелием, он не 예수님도 боится 그래서 будущего. 요한복음에서 나를 믿는 자는 심판에 이르지 아니할 것이다. И Иисус сказал от Иоанна, что тот, который верует в Меня, не получит суд. 신랑과 관계가 좋은 아내는 남편이 늦게 오든 일찍 오든 아무 상관없습니다. Если супружеская пара, она живет в хорошей гармонии, даже если муж придет поздно, жена ничего не будет говорить. 근데 바람 피는 자는요, 남편이 언제 오는 거 이게 되게 무서워요. А вот женщина, которая изменяет своему мужу, она будет всегда переживать за своего мужа. 우리가 주님과 함께하는 한 언제 세상이 종말이 오느냐 그건 중요하지 않습니다. Мы пребываем вместе с Богом, но нам не важно, когда придет конец света. 주님과 함께하지 않는다면 내가 영원한 천국의 백성의 삶을 살고 있지 않다면 종말은 무서운 겁니다. А если я не пребываю вместе с Богом, и у меня нет уверенности, то я буду всегда бояться конца света. 종말은 크게 세 가지가 있어요. А у конца света есть три основных признака. 개인적인 종말이 있고 시대적인 종말이 있고 우주적 종말이 있습니다. Есть личное последнее время, и также есть эпохальное, и также планета. 개인의 종말은 어떤 종말이죠? Отдельно личный конец это что такое? 모든 사람은 한 번은 다 죽습니다. Все люди, они умирают один раз. 그게 개인의 종말이에요. И это конец личности. 히브리서 9장 27절에 보니까 한 번 죽는 것은 사람에게 정한 것이요 그 후에는 심판이 있으리라. И от Евреям 9:27 говорится, что человеку надо один раз умереть. 그래서 이 공동묘지 가면 실감 나요. И поэтому, когда мы идем на какую-то выставку, 그 많고 많은 사람이 그 똑똑하고 뛰어난 사람도 언젠간 다 가는구나. что такие многие умные люди, они когда-то умрут. 그게 개인 종말입니다. И это личное. 그래서 전도서 7장 2절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от книги Экклесиаста есть такое слово. 초상집에 가는 것이 잔치집에 가는 것보다 나으니 모든 사람의 끝이 이와 같이 될 것이다. И лучше ходить в дом плача об умершем, нежели ходить в дом пира. 지혜로운 자는 그 마음이 초상집에 있고 어리석은 자는 그 마음이 잔치집에 있느니라. Говорится, что ибо таков конец всякого человека, и живой приложит это к своему сердцу. 그게 무슨 얘기 같아요? И о чем это говорится? 인간이 자기 인생에 끝이 있다는 걸 알고 후회 없이 준비하며 살라라는 거예요. Говорится, чтобы человек знал, что придет также конец его жизни когда-то. 그래서 시편 90편 12절에 이런 말씀이 И 있습니다. поэтому от Псалом 90:12 есть такое слово. 우리에게 우리 날 계수함을 가르치사 지혜로운 마음을 얻게 하소서. И научи нас так числить дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. 우리의 인생이 얼마나 살다 갈 건가 계수할 수 있어야 됩니다. И мы должны уметь считать, сколько нам еще осталось жить. 그 누가복음 16장에 보면요. 어리석은 부자가 나오죠. И от Луки говорится такой притчи про безумного человека.
자기가 언제 죽을지도 모르고 세상에서 수천 년 사는 줄 알고 있다가 어느 날 갑자기 죽으니까 너무 엄청난 충격이 온 거예요. И богатый человек, безумец, он думал, что он будет жить вечно, но в один день он умер и начал недовольствовать. 자기는 영적인 세계, 미래, 내세가 있는 줄 모르고 살다가 죽으니까 있는 거예요. 너무 충격이었던 거예요. Он жил, думая, что нету загробного мира, но умер, увидел, что есть загробный мир и впал в шок. 그런 어리석음을 범하지 말라라는 거예요. Говорится, чтобы мы не были такими безумцами. 살아있는 동안 우리의 영원한 천국을 준비해 놔야 할 줄 믿습니다. И я верю в то, что пока мы проживаем на этой земле, мы приготовим свое вечное Царствие Божие, куда мы пойдем. 죽은 다음에 후회하면 그건 돌이킬 수 없어요. А нельзя уже жалеть после того, как мы умрем. 여러분 천국을 지금 확정하고 누리고 보장받기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы, начиная с этого момента, могли иметь с собой уверенность. 우리에게 내세는 어떻게 주어질까요? И как же нам дается загробный мир? 여러분 인간은 영적 존재이기 때문에 육은 어느 날 장막은 이게 무너지지만 우리의 영혼은 영원히 사는 거거든요. Так как мы духовное творение, когда мы умрем, наша плоть она остается в земле, а наш дух он пойдет в рай. 그 영혼을 어떻게 준비할 거냐라는 거예요. Говорится, что же будет с этим духом, что произойдет? 예수 그리스도만이 우리의 갈 영원한 천국을 보장해 주는 줄로 믿습니다. И я верю в то, что только Иисус Христос нам гарантирует Царствие Божие, которое нам. 그래서 예수님이 믿을 때 우리가 예수 그리스도를 하나님의 아들로 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느니라. И когда мы верим, что Иисус Христос является Сыном Бога, мы переходим из смерти в жизнь. 오늘 예수님이 나의 구주로 믿어지는 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Также именем Господа желаю, чтобы вы уверовали, что сегодня Иисус является вашим 두 Спасителем. 번째는 시대 종말이 있어요. И во-вторых, есть конец эпохи. 역사에는 수많은 나라들이 세워지고 사라지고 세워지고 사라지고 있어요. И в истории человека были поставлены много стран, и также много стран 성경에 разрушились. 성경에 보면 뭐 마게도니아 또 수많은 뭐 바벨론, 페르시아 다 있었던 나라들이 다 역사의 뒤안기로 사라졌습니다. И что Македония, что Вавилон, что Персия, все они исчезли. 그래서 주님이 말합니다. 유사들이 어디 있으며 강대국이 어디 있더냐 다 결국은 사라지고 마는 것들이라는 말이에요. И поэтому Господь говорит, где же находятся сильные империи, они в конце концов все равно разрушатся. 세상의 것들이 영원한 게 없습니다. И в этом мире нет ничего вечного. 다 시간이 지나면 다 낡아지고 사라지는 것들이에요. И все после того, как пройдет время, все, оно исчезнет. 그래서 세상의 것엔 희망을 두지 말라는 И 거예요. поэтому говорится, что не нужно ставить надежду на этот мир. 육은 무익하니 살리는 것은 영이니라. Говорится, что только Дух может оживотворить. 영적 세계를 준비하는 비밀이 있기를 주의 이름 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы смогли подготовиться к духовному миру. 세 번째는 우주적 종말이에요. И в-третьих, это конец планеты. 성경의 본문에 나온 것처럼 예수님이 재림하는 그날이 있습니다. И как в Писании сегодня говорится, что придет, когда настанет день, когда придет Христос. 모든 세계가 끝나는 그날. И в тот день, когда наступит конец света, 반드시 그날이 있다는 거예요. говорится, что обязательно придет этот день. 그래서 오늘을 준비하는 영적인 비밀을 갖는 날이 되길 주의 이름으로 И 축원합니다. поэтому желаю, чтобы сегодня именем Господа, чтобы вы подготовились духовно. 그렇다면 지금 살아가는 동안 우리는 어떻게 살아야 될까요? А если так, то когда мы проживаем, что мы должны делать? 오늘 본문에 보니까 종말의 시작과 끝에 대한 예언이 돼 있어요. И сегодня в местописании говорится о предсказании начала и конца. 종말의 시작은 뭘까요? А в чем же начало? 예루살렘 성전의 파괴가 종말의 시작이다 이렇게 얘기하고 있어요. Что все начнется с того момента, когда Иерусалимский храм разрушится. 수많은 거짓 그리스도인들과 거짓 선지자와 온갖 재난과 핍박이 일어나는 것이 재앙의 시작이다. И 이렇게. начало бедствия это когда многие придут под именем Христа и будут говорить «Я Христос». 이게 종말의 시작을 알리는 거다는 거예요. И это местописание, которое нам дает познать начало 그럼 конца 종말의 света. 끝은 뭘까요? А конец что? 14절에 나옵니다. В 14 стихе. 천국 복음이 모든 민족에게 증언되기 위하여 온 세상에 복음이 전파된 이후에 끝이 오리라. «И проповедано будет сие Евангелие Царствия по всей вселенной, во свидетельство всем народам, и тогда придет конец». 이 복음은 천국 복음입니다. И это Евангелие есть 이거는 Евангелие 영원한 Царствия. 복음이란 얘기죠. Это говорится, что это вечное 왜 Евангелие. 복음을 표현하는데 천국 복음이란 말을 썼을까요? Почему же, когда говорится Евангелие, говорится Евангелие Царствия? 이거는 영원한 복음이라는 거예요. Потому что это на и вечное Евангелие. 그 복음이 온 땅에 증거된 이후에 끝이 온다. А после того, как будет проповедано это Евангелие по всем народам, тогда придет конец. 이것이 우리에게 준 미션입니다. И это миссия, которую Бог нам дал. 모든 민족에게 복음 증거할 일이 우리에게 남은 거예요. И у нас есть такая миссия, чтобы всем народам говорить об Евангелии. 왜 모든 민족에게 복음을 증거하라고 할까요? И почему же Господь сказал, чтобы мы говорили всем народам?
베드로후서 3장 9절에 이런 말씀이 있습니다. И от 1 Петра 3:9 есть такое слово. 주의 재림의 약속, 종말의 약속은 어떤 이들에게 더디다고 생각하는 것 같이 더딘 것이 아니니라. И не медлит Господь исполнением обетования. 이러잖아요. 뭐 종말이 온다더니 왜 아직도 안 와? 이렇게 하는 사람이 있을 거라는 Есть 거죠. такие люди будут, что говорят, что придет конец света, почему оно не приходит? 그건 더딘 게 아니라는 거예요. 이유가 있다는 거예요. И говорится, что есть причина. 오직 주께서 너희에 대하여 오래 참으사 아무도 멸망하지 아니하고 다 회개하여 구원 얻기를 원하느니라. Но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к 모든 покаянию. 민족이 구원 얻기를 기대하는 마음 때문에 주님이 그것 때문에 이 종말을 더디 이끌어가고 있다. И сейчас Бог еще не делает конец света, чтобы многие души смогли спастись. 그 디모데전서 2장 4절에 뭐라고 얘기하죠? А что также говорится от Тимофея? 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 알기를 원하시느니라. Что Бог желает, чтобы все люди познали истину и получили спасение. 그래서 오늘 우리가 이 사명을 반드시 가져야 할 줄 И 믿습니다. я верю, что сегодня мы будем иметь за собой такое важное предназначение. 우리가요 전도하는 이유가 뭘까요? И в чем же причина, почему мы проповедуем? 교회를 키우려고 전도하는 겁니까? Разве мы проповедуем, чтобы поставить какую-то большую церковь? 뭐 우리가 무슨 장사합니까? Или мы торгуем чем-то? 그게 아닙니다. Это не так. 우리가 전도하는 이유는요 모든 사람이 멸망받지 않게 하기 위해서. Мы проповедуем ради того, чтобы все люди не погибли. 내 사랑하고 내가 관심 갖고 있는 모든 사람들이 하나님의 나라를 소유할 수 있도록 하기 위하여. И ради того, чтобы все наши близкие, любящие нами люди, чтобы все могли спастись. 전도의 목적은 사실은 영혼 구원의 영혼 사랑에 대한 시작에서부터 하는 겁니다. А цель проповеды началась с того момента, как любовь касательно одной души. 우리는 천국이 존재함을 믿습니다. И мы верим в то, что Царствие Божие, оно существует. 그리고 준비되지 않은 사람은 천국에 갈 수 없다는 걸 알아요. И также мы знаем, что человек, который не подготовлен, он не может войти в Царствие Божие. 누가 천국을 소유할 수 있을까 И 하는 кто 겁니다. же может завоевать Царствие Божие? 예수 그리스도가 믿고 그 은혜로 그 의로 우리는 천국에 가는 겁니다. И только уверив в Иисуса Христа, только этим мы можем пойти в Царствие Божие. 그것을 우리가 알고 있다면 이걸 알지 못하는 이들을 볼 때 안타까운 마음이 있는 거예요. Вот мы знаем об этом, но есть люди, которые не знают, и смотря на таких людей, нам жалко. 이게 전도자의 이 마음이 여러분에게 있어야 됩니다. И как душа благовестника должна так и у вас быть. 이 마음이 없이 전도한다. 그건 장사하는 거예요. И не имея такую душу проповедовать, это не 무슨 뭐 проповедование, 교회 это 헌금 торговля. 늘리려고 전도합니까? Разве проповедуете, чтобы принести жертвоприношение в 그건 церковь? 정말 그거는 유치하기 없고 그거는 정말 악한 거예요. И это правда, это нехорошо, и это зло. 우리가 전도한 이유는 하나입니다. Есть только одна причина, почему мы проповедуем. 그 영혼이 멸망받지 않기 위해서. Ради того, чтобы эта душа не погибла. 저 영혼이 영원한 지옥에 갈 것이 안타까워서. Потому что нам жалко, чтобы эта душа не попала в наивечный ад. 개인의 종말은 반드시 올 거니까 그것 때문에 천국을 소유할 수 있도록 하기 위해서. И когда-то придет конец человеку, поэтому нам нужно помочь ему. 그래서 우리는 복음을 전하는 겁니다. И поэтому мы провозглашаем об Евангелии. 왜 이 땅에 주님이 교회를 세웠을까요? Почему же Господь на этой земле поставил свою церковь? 뭐 건물에 십자가 있다고 다 교회입니까? Разве если в здании есть крест, разве все это церковь? 영혼을 살리라고 교회가 있는 겁니다. Церковь есть ради того, чтобы спасти душу. 그래서 교회는 오직 예수 그리스도의 복음만 증거해야 돼요. И в церкви должно только быть проповедано только об Иисусе Христе. 마태복음 25장 1절로 13절에 있는 비유의 말씀이 하나 있습니다. И есть одна притча, которая говорится от Матфея 25 глава. 말세 때의 비유를 열 처녀로 비유했어요. И именно притча последние времена Бог привел такую притчу. 비유 내용은 아주 재밌습니다. И очень интересное содержание. 오늘 말씀을 이 비유로 오늘 마무리하려고 합니다. И я поставлю заключение на этом притче. 열 처녀 중에 다섯 처녀가 있었고 이제 두 그룹이 있었어요. 다섯 처녀는 등을 가지고 있으나 기름을 갖고 있지 않았어요. И было 5 мудрых женщин и 5 неразумных дев. И кто-то имел светильник, а кто-то не имел масла. 또 다른 처녀는 다섯 처녀는 등과 그 등에 기름을 가득 채우고 있었어요. А еще 5 дев, они имели за собой также светильники и масла. 그 다섯 처녀는 다 이제 결혼을 해서 신랑을 맞이할 첫날 밤을 맞이하는 사람들이었어요. И они все уже были замужние женщины, и они ожидали первую брачную ночь с мужем. 근데 그날 밤에 신랑이
올 줄 알았더니 자꾸 늦게 오는 거 안 오는 거예요. И в ту ночь они думали, что их мужья придут, но они опаздывали. 열 처자가 다 잠들었었다 이렇게 나와요. Говорится, что все 10 дев, они заснули. 근데 갑자기 소리가 나요. 신랑이 왔다고. Но внезапно произошли такие звуки, что мужья пришли. 그 열 처녀가 일어나서 등에 불을 켜려고 했더니 다섯 처녀는 기름이 없기 때문에 불을 못 켰어요. И все 10 дев проснулись, и у 5 дев не было масла, чтобы разжечь светильник. 등에 기름을 가득 채웠던 처녀만 거기다가 불을 켜고 신랑을 맞이했습니다. А те девы, которые также имели масла со собой, у них светильник светился, и они встретили своих мужей. 결국 빈 등을 가지고 있던 다섯 처녀는 결혼식에 참여하지 못하고 문 밖에 쫓겨나고 말았어요. И в конце концов, эти 5 остальных дев, которые не имели масла, они остались за дверью. 마지막 때는 이렇게 될 것이다. 그게 그 비유의 내용이에요. И это содержание этой притчи. 그럼 도대체 기름이 뭘 의미하는 걸까요? А что же обозначает масло? 기름 부음을 받은 자, 복음을 말하는 겁니다. Человек, который был помазан Евангелием. 복음을 준비한 자는 천국에 들어갈 자격이 있다는 거예요. И человек, который подготовил за собой Евангелие, у него есть право войти в Царствие Божие. 우리의 신랑 되시는 하나님과 그리스도와 만날 수 있는 근거가 이 복음을 가지고 기름을 가지고 있는 자를 만난다는 거예요. Говорится, что, как притча говорится, что этот муж обозначает Христа, поэтому мы должны встретиться, имея масло со 재미난 Христом. 표현입니다. 등은 있는데 기름이 없는 것을 말하고 있죠. Здесь говорится, интересно, что есть светильник, но нету масла. 그 등은 종교 생활을 말하는 겁니다. А этот светильник обозначает религиозную жизнь. 복음 없이 종교 생활만 하면 구원 못 받는다는 거예요. Если жить только религиозно без Евангелия, то невозможно получить 그래서 спасение. 기름 없는 등을 들고 유대인을 상징한 얘기기도 합니다. И это, говорится, именно символизирует тех иудеев, которые имели светильник, но у них не 우리가 было масла. 천국을 가고 안 가고의 기준이 뭐냐라는 거예요. Говорится, что в чем же критерий, пойдем мы в Царствие Божие или не войдем? 기름이라는 거예요. Говорится, масло. 그게 천국을 가냐 못 가냐 기준이라는 거예요. И это критерий, войдем ли мы в Царствие Божие или 신부가 не 얼마나 войдем. 이쁘냐 아닙니다. Не говорится, что насколько красиво будет невеста 신부가 выглядеть. 얼마나 착하냐 아닙니다. И даже не важно, насколько будет добрая эта невеста. 얼마나 화장을 잘하고 있느냐 아닙니다. И даже не важно, насколько она не умела бы хорошо краситься. 그 신부가 얼마나 돈이 많으냐 아닙니다. И не важно, много ли денег у этой невесты. 아무 기준이 아니에요. 딱 하나예요. 기름이 없냐 있냐예요. Только один критерий, есть ли масло или нету этого 우리가 масла. 천국에 들어가는 하나님의 백성이 되고 하나님의 자녀가 된 기준은 딱 하나예요. 복음이에요. Есть только один критерий Чадва Божьего, это Евангелие. 예수가 그리스도를 믿는 자들은 이미 그 그리스도 기름 부음 받은 자, 그 그리스도를 내가 구주로 영접한 순간 우리는 영적 기름을 준비한 사람인 줄 믿습니다. И я верю, что с того момента, когда мы уверуем в Христа, принимаем Его, все мы становимся чадами Божьими, и у нас есть духовное масло. 그러면 기름을 준비한 우리는 그 비밀이 뭔지를 알잖아요. И мы же знаем, в чем же заключается тайна этого масла. 이 비밀을 말해주는 게 전도입니다. И проповедование, чтобы говорить об этой тайне. 당신도 빈 등만 들고 있지 마. 반드시 기름을 준비해야 돼. 이걸 말해주는 게 전도라니까요. И проповедование, чтобы сказать им, не держи с собой пустой светильник, чтобы у тебя тоже должно быть масло. 237, 5천 종족에게 가서 이 말을 해주는 겁니다. И идя в 5000 племен, мы должны говорить об этом. 당신이 열심히 살고 착하게 살고 성실하게 산다고 천국 가는 게 아니야. Что ты не войдешь в Царствие Божие, если ты будешь жить усердно. 오직 하나 그리스도가 믿어져야 천국 가는 거예요. Только один путь, уверив только в Иисуса Христа, ты можешь войти в Царствие Божье. 이걸 말하는 것이 전도요 선교입니다. И говорить, что об этом, это есть проповедование и миссионерство. 여러분 결국 우리 인생은 언젠가 주님 앞에 설 날이 있을 겁니다. И в конце концов придет конец, когда мы предстанем перед Богом. 천국에 갈 것인가 지옥에 갈 것인가 끝나는 날이 있다니까요. И придет тот конец того дня, когда мы пойдем либо в Царствие Божие, либо 한 в 번 ад. 죽는 것은 정한 것이요. 그 다음에 심판이 있으리라. 이거 확실한 진리입니다. И это истина, то, что придет конец, и мы все предстанем перед 이때 судом. 가장 나를 행복하게 하고 가장 행복하게 할 수 있는 비밀이 뭘까요? И в чем же тайна, которая может в это время сделать меня счастливой? 통장에 많은 재물일까요? Разве если у меня на счету будет очень много денег? 대단한 학벌일까요? Или то, что у меня диплом будет хороший? 사람들의 인정일까요? 인기일까요? 아닙니다. Или это успех среди человеков? Или 천국에 들어갈 수 있는 복음의 비밀을 아느냐 모르느냐가 다예요. говорится, что знаешь ли ты тайну, как нужно войти в Царствие Божие или нет? 그 후회를 하지 않도록 지금 우리가 살아있는 동안 이 복음을 전하는 사명이 있는 줄 И 믿습니다. я верю в то, что чтобы мы не сожалели после смерти, мы сейчас должны 이 проповедовать. 비밀을 모르는 사람한테 복음 전하면요 짜증내고 신경질 낼 때도 있어요. 그런 얘기 그만해. 피곤해. 아직 진짜 중요한 문제가 뭔지를 모르는 상황에 와서 그런 거예요. И когда мы говорим людям об Евангелии, они говорят, все, перестань, не говори, это потому что они еще не подготовлены. 내가 전에 얘기 안 했네요. 진천에 있을 때 그 이웃집에 할아버지 마지막 돌아가시기 전에 저희 손 붙잡고 저한테 부탁한 거. И я же прежде говорила вам-то, когда в прошлом был мой сосед, дедушка, который меня попросил об одолжении. 폐암으로 마지막 임종
자기가 죽어가는 걸 아는 거야. 그때 나한테 그랬어요. 내가 또 전도사 하시는데 젊은 전도사 나 좀 천국 가게 해줘. И у него был рак печени последней стадии, и он сказал, я тогда был проповедник, он меня попросил, чтобы я сделал так, чтобы он смог попасть в Царство 나 죽는데 Божье. 무서워. Он сказал, что он боится смерти. 그 시간에요. 뭐 돈, 사랑, 가족, 친구 아무것도 중요한 게 아니에요. 나를 좀 천국 보내달라는 거예요. И он сказал, неважно, ни друзья, ни его семья, он сказал, помоги мне пойти в Царствие Божье. 그 날이 온다니까요. Говорится, что такой день придет и нам. 그래서 내가 그때 설명을 잘 못해가지고 예수 믿으면 갑니다 했더니 안 믿어져. 그런데 그거 어떻게 해요? 믿어야지. Я тогда сам не мог нормально проповедовать, говорил, можно поверить только в Иисуса. Он сказал, что я не могу поверить, я сказал, просто верить. 믿으세요 할아버지. 안 믿어져. 그 믿어야 돼요. 안 믿어져. 그러다가 돌아가셨어요. И я говорил его верить, а он говорит, что у него не получается верить, и так он умер. 내가 그 할아버지 돌아가시는 거 보면서 한심하다 내가 자신이 이걸 내가 설명을 못 해주다니. И смотря на того, смотря как этот дедушка умирал, мне было самому плохо, что я не смог ему нормально объяснить. 오늘 영원한 천국을 소유한 축복의 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы сегодня стало днем, что вы завоевали Царствие Божье. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 분명히 이 땅의 어느 날 끝이 옴을 우리는 알고 있습니다. И мы знаем то, что придет конец этому миру. 지혜로운 자는 그 날을 계수하며 오늘을 지혜롭게 산다고 말씀하셨는데 И Господь нам говорит, чтобы мы сегодня жили истинами. 그 날을 우리가 알고 오늘을 준비하는 영적인 영안이 열리는 날이 되게 И 하옵소서. пусть это станет тем днем, чтобы наши духовные глаза открылись. 우리는 어리석어서 이 육신의 삶만 영원할 거라고 착각하는데 И мы были как безумцы и заблуждались, то, что мы будем жить вечно. 어느 날 이 장막을 벗을 날이 올 것을 우리는 압니다. И мы знаем то, что придет день, когда нам настанет 그날 конец. 땅을 치며 후회하지 않고 영원한 나라를 소유할 수 있도록 오늘 준비하는 축복 있게 И 하옵소서. дай нам тогда не сожалеть об этом, и дай сегодня нам уже подготовиться к 이 вечному 비밀을 Царству 가진 Божьему. 우리가 이것을 모르는 이들에게 이것을 알리는 사명이 있음을 깨닫게 하시니 И 감사합니다. благодарим Тебя, что мы, которые имеем такую миссию, чтобы мы могли дать эту миссию 나를 другим 만나는 людям. 모든 사람들이 영원한 생명을 얻는 축복을 누리게 하옵소서. И да, чтобы через таких людей, как мы, многие люди могли спастись. 사단의 속임수에서 빠져나오게 하여 주시고 И да, чтобы мы могли выйти из обмана сатаны. 죄의 저주에서 해방되게 하여 주시고 И также, чтобы мы вышли с бедствий и грехов. 지옥의 심판에서 천국 백성이 되는 축복을 누리게 하여 И 주옵소서. дай также наслаждаться благословением Царствия Божьего. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молимся. Аминь. Аминь.